Так, всем привет! Мы сегодня собрались в аквапарк Майами, который находится в торговом центре Апорт. Честно говоря, мы не были здесь около 9-8 лет. Вот, сегодня решились, жарко, а дети просят горки именно, уже бассейн им уже не так не интересен. Ну вот мы, собственно, и на месте, сейчас я вам покажу. Так, вот этот Апорт, торговый центр, огромный прям, размеры впечатляет. Смотрите, какой здесь Funky World. Здесь мы тоже не были, но мы сейчас направляемся именно вот туда. Так, вот цены, в будни дешевле. Так, в зоне выхода есть магазинчик, где есть все необходимое. Если что, можно не переживать, если что-то забыли, можно все взять. Мы, например, забыли баллоны, купили здесь эти нарукавники. Ну, классно. Это мы сейчас в стороне, где Гавайи. Вон там вот волновой бассейн. Вот здесь вот детская зона, детские горки. А здесь вот уже детям постарше. Фудкорты здесь везде и на улице. В общем, голодными не останетесь. Так, я теперь поняла, почему они еще достроили аквапарк Майами, потому что вот внутри очень прям душно и народу очень много, очень тесно. Видимо, поток людей был огромный и нужен был еще один парк. А сейчас классно. Пожалуйста, хотите меньше народу, идите в этот Майами, хотите сюда пройдите, и все это по одной. Здесь вообще 12 горок. Я так посмотрела на разный возраст детей. Я думаю, здесь любой желающий найдет, что ему надо. Вот это детская зона, такая классная. Даже для 3-летних малышей отлично подойдет. Это для любителей риска. Так, хочу отметить из плюсов то, что очень много лежаков. Нет такого, да, что не будет хватать. Хватает очень много пустых, хотя мы пришли в выходные. Сегодня суббота, кажется, 10 июля. Вот, в принципе, нравится. В помещениях внутри, где Гавайи, душновато. Хотя вот все детские горки расположены там, но душновато. Где Майами, там побольше воздуха. Ну, ведь Майами строили позже, видимо, там вот лучше продумали систему вентиляции. Вот, на улице тоже классно, жарко, вот в такую жару, самое то, такой бассейн. Лежим сейчас прям супер. Из минусов хочется отметить то, что здесь алкоголь льется рекой, и ближе к вечеру мы заметили уже очень много нетрезвых людей. Так удобно, что есть внутри, вот потому что, смотрите, погода портится, дождик собирается, и можно перебазироваться внутрь. Классно. Смотрите, внутри есть спа-зона, вот цены, и там, получается, есть несколько видов саун. В общем, эта зона спа нам понравилась больше. В следующий раз мы, наверное, сразу зайдем сюда. Во-первых, здесь теплая вода и, смотрите, все бани. Вот самая первая, хамам, нам очень понравилась, потом финская, потом идет соляная, и там вот тоже русский, финский. В общем, знаете, классно. И здесь же можно заказать пилинг. В общем, вот эта зона нам понравилась больше. Как видите, здесь по краям бассейна, вот в зоне спа, здесь вот такие скамеечки, и как джакузи. Очень приятно, деткам нравится. В общем, мы возвращаемся. Вот я думаю, стоит ли того ехать. И
100% стоит. Мне очень понравилось, особенно зона спа. Я заходила в баню, грелась, потом прыгала в холодный бассейн, и так несколько раз. Было суперски. Ну, до центра города в среднем 40 минут ехать. В принципе, очень даже нормально. И все, увидимся в следующем влоге. Пока!